Обида пулею шальной поранила меня. И в горле ком, и в сердце боль, и в духе пустота. В груди как будто бы свинец, в глазах дрожит слеза. Я не могу забыть, отец, обидные слова. Я не могу простить, Господь, я не могу простить. Как мне прикажешь теперь жить? Как я могу любить? Господь, я потеряла мир. Смотри, я словно прах. Неужто ты меня забыл? Кричала я в слезах. И вдруг ты где-то там внутри шепнул мне тихо: стой. Вспомни, как я унижен был и распят был тобой. Не ты одна меня гнала, меня гнал целый мир. Но все же я простил тебя, и целый мир простил. Ты знаешь, как я мучим был, сильнее, чем ты презрен. Но я обиды не таил, не сдался в этот плен. Неужто боль твоей души сильнее, чем моя? Подумай, что я пережил, как я простил тебя. Я знаю, Боже, ты сумел, а я вот не могу. Я ненавижу этот плен, хотя в нем и живу. Я поняла, это тюрьма. Я как побитый зверь в цепях своих заточена. Как можно жить теперь? И вновь ты где-то там внутри шепнул мне тихо: стой. Оставь обиду позади и обрети покой. Зачем тебе бродить в цепях? Прошу тебя, постой! Ты совершаешь важный шаг, и выбор за тобой. Ты можешь в гордости упасть и не прощать обид, а можешь поступить, как я, смириться и простить. Свергай скорее свое «я» и эту боль стерпи. О, научи же от меня, прости его, прости. Не за обидчика прошу, прости ради меня. Смотри, я пред тобой стою, и я прошу тебя. А если даже для меня не можешь ты простить, прошу, прости ради себя, чтобы со мною быть. Пойми, что я тебя люблю, хочу прощать тебя. Но как же я тебя прощу, коль не простишь сама? От этих слов я замерла, сломилась наконец. И взгляд свой снова подняла к тебе, святой отец. Мне было больно раздавить обиженное «я», но ты помог мне победить. Благодарю тебя. Прощаю все, прощаю всех. И тяжесть с плеч долой. В который раз уже, отец, удивлена тобой. В который раз твоей любви не вижу я конца. В который раз в твоей крови исцелены сердца. Аминь.